from Asia's highest peaks to its valleys downstream, how people and wildlife are coping with climate change. Voices from the roof of the world. Kyrgyzstan, Kyrgyzia, the Kyrgyz Republic. Киргизия лежит на востоке Советской Средней Азии. Few people have heard of this small Central Asia country, which became independent only 30 years ago. Its capital city, Frunze, now called Bishkek, was usually described as the greenest in the Soviet Union. На 540 тысяч жителей 700 тысяч деревьев. В эфире Вести. СССР больше нет. How did it happen that Bishkek often leads the world in air pollution rankings? So in the air quality index of the world's most polluted cities, Bishkek is top of the list. 17 декабря 19 года. Город Бишкек. Ё-моё! Вы видите, да? Базара нет. Ебаски. ТЭЦ вижу. Дальше ничего не вижу. Ёперный дед. И вы там друг друга хоть видите, да? Не задохнулись? Все живы, здоровы. All the recent history of Kyrgyzstan is about uprisings and migration of its people in search of work. Since independence, the Kyrgyz government has been overthrown three times, driven by popular anger against corruption and electoral fraud. The last upheaval happened during the making of this film. The revolutions in 2004 and 2010 were followed by massive land grabbing of agricultural lands around the capital, which were quickly turned into squatting settlements. Around Bishkek there are now about 15 newly built districts, nicknamed the Mud Brick Belt, most of which don't have access to water, city sewage systems or centralized heating. So they burned dirty coal. Many of these squatting settlements have been legalized. Roughly 223,000 people live there, but an official household inventory hasn't been completed. Дикостью для нас казалось, что можно приехать, да, поставить там на поле бозуй, да, поставить вот этот флаг, а потом на лошадях здесь скакать во все стороны. Вот так поделить каждый свой, такие вот колышки поставили, камни поставили, и каждый вот на своем участке неделями сидели. The squatting continue to this day. Not all of Bishkek's new neighborhoods started as squatting settlements. Archabishik was settled legally, but people here are also cut off from city services. So many resort to the cheapest and dirtiest fuel to heat their homes – coal. Activist Bermet Borubayeva spoke with one resident here, named Maripa, who didn't want her face shown on TV. Пенсия вообще маленькая у всех, все жалуются хоть. А как платить? Я сейчас не советую никому. Газ не надо, говорю, если вы не зарабатываете. На пенсию не надо, если на пенсию живешь. Ну, у меня вот мама, когда на пенсию вышла, у нее было там 2500, но сейчас где-то 3000. А у меня 2300. На зиму нам хватает 5-6. Бывает, смотря, иногда же тепло. Если зима теплая, то 5. Подержу.
Марипа's relatives clean the chimney by hand. Да, дома да? Да, дым будет. Не будет гореть, да? В доме, да? Да. И как часто нужно? Месяц-два раза. But now mechanized cleaning of chimneys has become popular. And everything scooped out of pipe stacks is spewed directly into the air. Вот этим. Я волса пыль лапот. Бул пыльга кетет та. Муну да сатат экенсиңер, да? О. Бул канчага болот? Э муну тоннасы 1,5 миң да. Coal smoke is not a new problem in Bishkek. At the head of the Kyrgyz Soviet Republic wrote in his memories in 1958. Первая очередь одной из крупнейших новостроек республики Фрунзенской ТЭЦ уже в 1960 году даст ток промышленным предприятиям столицы Киргизии. To stop runaway climate change, many countries are now promising to eliminate the burning of coal for power production. Kyrgyzstan's power plant produces 90% of city's electricity by burning 1.4 million tons of coal annually. But the power plant's representatives claim the power plant is ecologically clean. Сейчас вы можете этот смотреть, вот это с левой стороны, это у нас электрофильтры называются. Их у нас всего 10 штук, это не просто какие-то там маленькие сооружения. А если посмотрите наверх, вот он, видите, высотой до 30 там, метров. У нас идет вклад смог до 14%. У нас есть фильтры. Чего, к сожалению, нельзя сказать о частном секторе. Электрофильтр ничего не газы. Женек, действительно, это кандай. Торчалар барда, а вар он заряд, тез заряд клад. Тогда электрофильтр на генерации, коронирующий день. Это, женек, ишты, он заряд, когда заряд, это мисалычи. Ишу, это парадзе, ишет клад, но это куна, тез заряд, вон, ага, дяуша, талчи. Дяуша, когда стрях бар, стрях механизм. Ушу, дяуша, когда минут гуюк трат. Гуюгандам на моях-то горб достал, чайник-то, уши, ага, чет. Да, электрофильтр, вот он работает. Вот эта зала, она оттуда падает. Вот, вот она и уходит отсюда. А нам был менен кетип, ты зала тала кетет. Бунуку 98% месичи, КПДС. So, if the air is being filtered, where is the smoke coming from? Activists from Move Green tried to find out using portable sensors. У нас есть Госагентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства, которое отвечает за законодательную политику в области охраны окружающей среды. Я помню нашу первую встречу, они нас так благодарили, говорили, что мы такие молодцы, у нас такая активная гражданская позиция, и что мы очень им помогли наконец-то на повестку политическую поднять этот вопрос. И риторика буквально через год изменилась, и каждый год мы сталкивались с одной и той же проблемой. То есть мы показывали данные, что, допустим, вот там в октябре или в ноябре ужасный смог, и это уже длится несколько дней, и мы там находимся в антирейтинге мировом по загрязнению воздуха, хотя у нас там нет промышленности, да. На что появлялись обратная связь от госагентства, чиновники которого говорили: вообще не доверяйте данным Move Green, мы вообще не знаем, что они там замеряют, их данные не сертифицированы, не калиброваны, вообще это все неправда и ложь.
МПО никогда не выдают эту информацию чисто от себя. Если в чем-то они не разбираются, они обращаются к специалистам. И вот, по крайней мере, на протяжении 3 лет с нами это так и было. А во-вторых, да, конечно, у нас у всех ученые звания, степени. И что, нас кто-нибудь слышит? Мы получили данные. Данные мы посмотрели, как распределяется загрязнение внутри суток по часам. Убедились, что вклад частного сектора довольно значительный. Потому что второй пик дневного загрязнения приходится на 10-11 часов ночи. И здесь уже источники не вызывают сомнений. То есть пришли домой, люди затопили печи. И примерно в 2 раза максимум прыгает по сравнению с дневным максимумом, который приходится на 10-11 часов дня. The new management of the state's environmental agency is no longer denying the presence of smog. But no matter how much we tried to contact them, we couldn't get a response. Bishkek was built in a basin with low ventilation, so smog is often trapped by an inversion layer of cold air, but that wasn't always the plan. Многие говорят о розе ветров. А почему появляются эти розы ветров? Вот благодаря вот этим, как все уже теперь знают, более через вот эти 2 ущелья. Представляете, отсюда какая энергетика идет, и через преграды вот эти она проходит. И здесь все обдувалось, поэтому город прям как вот, их прям видно. Вот смотрите, как воздушные потоки, прям вот они водные, воздушные потоки. Смог образовался, он длительное время не может уйти никак из города. Из-за чего? Из-за того, что у нас нарушена вот эта планировка города. Вот тот гениальный человек, который впервые прокладывал улицы нашего города, они все шли вот с юга на север и были абсолютно прямые. И эти улицы, они как бы продувались. Сейчас это построили буквально по южной магистрали, такие поставили параллельные дома, которые абсолютно не пропускают этот воздух. The inversion layer and the new high-rises are trapping the smog. Bishkek is experiencing a construction boom, and all the best places are reserved for the city's elite. Since Soviet times, the city's population has grown from 500,000 to 1 million. The lack of social and economic prospects in the regions is forcing people to move, not only to Russia, but also to the country's center of economic activity, Bishkek. The state was unable to maintain the public transport system it inherited from the Soviet Union. Up to 70% of passenger traffic is now carried by minibuses. The old city buses are now in the dump. The city was designed for 50,000 cars. But officially there are now 500,000 cars in Bishkek. А потом еще вот насчет маршруток МВД вот на одном заседании сказали, что маршруток у нас всего там не знаю, 2-3% от всего количества, они не могут столько загрязнять. Но это тоже глупость, потому что это не зависит от количества авто, это зависит от сколько она проезжает. Вот согласно исследованиям в других странах, 90% времени частное авто просто стоит. А маршрутки, они как раз таки 90% ездят все время, всё время. То есть на каждый километр выделяется выхлоп, смог. А маршрутки – это переделанные грузовые авто, которые в других странах, которые смотрят за выхлопами, даже в центр не допускают. Fed up with official inaction and smog, Bishkek's creative citizens and activists took their campaign to the streets. Это, мне кажется, у нас первое мероприятие такое, как политический митинг в виде художественной выставки. Вот на прошлой акции сюда пришла художница Рада Валентин Кызы, она принесла свой комикс. Вот можете ее тоже сегодня найти. Вот, и мне тогда показалось, что это очень здорово, что художники тоже как-то реагируют. Потом я в соцсетях очень много видела. В Инстаграме хэштегом «BishkekSmog» выкладывают рисунки. Вот у нас здесь есть детские рисунки, которые представлены. Это ученики бишкекской школы, они нарисовали супергероя, который нам поможет справиться с этим.
смогов. И мне так это все понравилось, и я подумала, что почему только мы вот в соцсетях, да, многие же даже там не зарегистрированы, да? И, как вы знаете, искусство, оно еще на других уровнях влияет на людей, да? То есть это крик души, с одной стороны, а с другой стороны, это легче и сразу воспринимается, да, сам посыл. Bishkek's city dump, it just doesn't take in garbage, it also contributes to smog, by releasing methane and other greenhouse gases. Eco-activist Vlad Ushakov has studied waste sites throughout Kyrgyzstan. Значит, получается, ты давно знаком с темой полигона? Ну, лет пять. Когда я в первый раз приехал, для меня, конечно, это было таким большим открытием. Как так рядом с городом может находиться такой ужасный объект? Ну, по сути, экоцида, потому что и геноцида, потому что живут люди здесь. Дети рождаются. Жутко видеть, когда сюда едешь и в проулках играют дети, которые дышат, представляешь, этим смрадом. Вот в прошлом году уже, ну, столько не говорили, как говорят в этом году. Сама заметила, что из каждого утюга смог. И уже даже там госканалы, уже какие-то там, даже международные какие-то там. У нас, к сожалению, знаешь, пока на требования и на жалобы местных граждан чиновники внимания не обращают. Но почему-то раболепная жизнедеятельность, когда кто-то там за рубежом что-то, где-то там, они так болезненно к этому относятся, тут же начинают на это пытаться реагировать. То, что до этого там 10 лет говорили собственные граждане, обращали внимание, их как будто этой проблемы вообще не существовало. Но стоило там нескольким роликам выйти там, да, за рубежом, тут же там его премьера там встречу организовалась. Потом, сама знаешь, у нас в Кыргызстане проблема с преемственностью власти. То есть то, что обещают одни, вторые уже не делают, они просто тоже опять обещают. То есть преемственность такого лапшеголовства. Когда появились данные, люди стали задумываться, потому что они, ну, интуитивно чувствовали, что есть загазованность в городе, что тяжелее дышать, особенно тем, у кого астма, аллергия или другие там сердечно-сосудистые заболевания, да? Ну и даже здоровые люди, когда сильно много проводят на улице, просто ощущается, да? Это гарь, ну вот этот специфический запах в воздухе. И они очень обрадовались тому, что наконец-то кто-то стал работать по этой тематике, потому что до этого действительно вообще ничего не было, ни одного материала. У нас в Кыргызстане много больных кашляющих, много больных, у которых одышка, у которых хронические болезни легких. И мы доказали, что вот причина является не только курение, но одной из главных причин является загрязнение воздуха внутри жилища. Эти результаты опубликованы в одном из очень престижных англоязычных журналов в Европе, и они до сих пор очень широко обсуждаются, потому что до результатов, полученных нами, это были противоречивые такие данные, а сейчас вот уже мы получили достаточно такие доказательные. В начало зимы и конец зимы все время кашляю, и особенно когда дома топят, иногда вот эта печка у нас, которая дома стоит, иногда там дырки есть, и эти дырки мы закрываем, но иногда, когда забываем про печку, через эти дырки начинает этот выходить пар, и тогда мне вот очень плохо, мне приходится вот в той комнате стоять, прям рядом с окном открытым, чтобы дышать. Чуть те соседи, вот где-то 2 года назад начали бизнес, они, короче, очень много баню топили. Постоянно замечаю, не только резину топят. Как мы узнаем это? Она прям там черная. Вот дымоход смотришь, черный дым прям выходит. А когда материал топят, там маленькие черные летают. И вот во двор выйдешь, уже заметно, что кто-то уже топил тряпками.
милые мои горожане. Бишкек – мой любимый город. Постройка до 100 километров тротуаров. In Bishkek's last city council election campaign, every candidate said they would protect the environment and develop alternative transportation. It seemed the city was full of activists and progressive people. But critics asked, how many of them were real eco-activists? Сейчас каждый день, и не только одно СМИ, да, пишет про это, делает сюжеты, снимает, делает анализ данных, что-то публикует. Каких только сегодня материалов нет, даже можно услышать, как, ну, как типа слышится, да, послушать смог. Мы занимаемся информационной кампанией. Мы просвещаем горожан, бишкекчан, гостей столицы, вообще кыргызстанцев. Когда, ну, воздух на самом деле очень грязный, я одеваю маски, фильтруют PM2.5, вот, и там вот эти маски, они буквально за несколько раз становятся намного, ну, там, очевидно, грязь накапливается и даже страшно становится. И после бега, к сожалению, даже когда чистишь свое горло, нос, там уже вот такая зола выходит. Ну, что поделаешь, живем в центре города, и надо как-то тренироваться. Не хочется бросать спорт, поэтому выбираем те места, где меньше машин, где больше деревьев. Это парки, это маленькие улицы или даже вот вдоль бычка. Ну, видите, много деревьев, но здесь как бы очень много жилых домов, и они все топят углем. И это заметно, когда погода сильно, температура падает, то воздух сразу становится хуже. Например, я катаюсь на велосипеде по городу вот с коляской вопреки отсутствию инфраструктуры. А если будет какая-то инфраструктура, то я уверен, желающих пересесть на велосипед будет намного больше, потому что на самом деле в Бишкеке очень много велолюбителей, даже на таких больших забегах, на велозабегах ты видишь там сотни людей. Одно было исследование, мы делали опрос. Опрос водителей, опрос пешеходов, насколько они озабочены, готовы ли они перейти на общественный транспорт, если такой найдется, если на велосипеды. И, ну, примерно 1/3, ну, в зависимости от группы, там, от 30 до 40% опрошенных были готовы перейти на, либо на общественный, либо на велосипеды, да, если будут нормальные там условия. A frightening incident recorded on this wide open, uncrowded avenue showed why road safety was the biggest reason people are afraid to switch from cars to bicycles. Bishkek is a city where it is inconvenient to move about. Everything has been done to encourage people to drive their own cars. The cycling community tried to encourage a public policy reviewed called Sustainable Transport in Bishkek, mindful of the needs of all road users while prioritizing non-motorized transport. They presented the idea to two prime ministers and their assistants. Everyone orally supported it, but the plan didn't budge. Many said it would just take too long to implement. Several years passed, and nothing has been done. Ну, для того, чтобы решить транспортную проблему, то есть, ну, нельзя там хаотично как-то двигаться, то есть расширять просто дороги для машин, либо там запрещать маршруткам выезжать в центр, да? Нам в городе нужна правильная транспортная стратегия, когда будут учитываться
интересы всех участников городского движения. It's a paradox, but the main weakness and strengths of Kyrgyzstan are its human resources. On the one hand, public administration has been degraded, and negative practices continue unpunished. On the other hand, civil society has to solve social problems on their own. During the COVID pandemic, people collected and distributed humanitarian aid and produced protective equipment while helping medical professionals. On one hand, when the national economy takes a dive, the government covers the budget deficit with external loans. On the other, people pack their bags to walk overseas so their relatives can lead normal lives back home. During each crisis, citizens organize their own security to protect the city from mobs, while volunteers step up to help out needy orphanages. The state also believes in the strengths of the people, inviting them to pay off the external debt. The people will get together to solve this problem. They are doing it already. But we would prefer that our people be assisted, not by endless conferences, roundtable discussions and working groups, which produce stacks of useless reports. In the end, we need real action to improve the quality of the air everyone needs to breathe.